И какой тебе дали срок? Вечность. Это долго. Что ты такого мог натворить? Я продал душу. А взамен что получил? Ничего я не получил. На мой взгляд, это паршивая сделка. А вас не спрашивают. На самом деле, душу продать нельзя. Правда? А почему? Потому что она тебе не принадлежит. Разве ты не знал? А кому принадлежит? Богу, конечно. Этому мировому духу, который связывает между собой все сущее. Дьявол тебя искушает. У него работа такая. Но в конце концов ты поймешь, кто ты и что ты, и зачем ты живешь. Конечно, ты будешь совершать ошибки, это неизбежно, но ты найдешь правильный путь, если откроешь Богу свое сердце.